Вагиз Исмагилович, председатель региональной автономии татар Красноярской области. Вагиз Исмагилович, вы несколько грантов в прошлом году получили. Как получили, как использовали, сколько это гранты стоили? Ну, региональная автономия Красноярского края активно занимается грантовой деятельностью. Мы в 1912 году выиграли 4 гранта, из которых за счет одного гранта мы реализовали проведение столетних юбилеев татарских авылов образованного года Столыпинской реформы. Один грант мы использовали для формирования межнациональной такой библиотеки. Мы собрали литературу на 36 языках народов России с одновременным переводом на русский язык. Это в основном были детская литература. И сформировали 17 мини-библиотек, которые передали в библиотеки, в библиотеки городов края, в которых достаточно большой процент нерусскоязычного населения. И 2 гранта мы реализовали для села Казанка Большомуртинского района, за счет чего у нас функционирует сегодня отделение по борьбе КРЫШ и плюс спорт-инвентарь в этом селе. Полностью укомплектован спортинвентарем данное село. Несколько лет тому назад мы были в селе Казанка, Да, Новосибирской области. Это другая деревня? Это другая. У нас Верх-Казанка, в котором мы 3 года назад завершили реконструкцию столетней мечети, двухэтажной, единственной, сохранившейся на территории России. Такую мечеть восстановили полностью силами предпринимателей татар Красноярского края. Мечеть мы восстанавливали. В текущем году мы выиграли 5 грантов. Это на 13-й год? Да, на 13-й год. Один грант – это социальная направленность, оказание помощи в передвижении инвалидов силами молодежи. Этот грант у меня реализует молодежная организация «Кызыл-Яр». И сразу скажите, чьи гранты, кем объявлены, какая сумма? Грант один у нас, 3 гранта это краевые гранты Красноярского края, 1 грант Республики Татарстан и 1 грант Общественной палаты Российской Федерации. Вот татарстанский грант какой? Татарстанский грант мы реализуем в рамках проведения Дней культуры Республики Татарстан, который проходит во всех городах и районах края, где татар выше 7%, скажем так. И я надеюсь, что в ближайшее время у нас отчетный такой мощный восклицательный знак в этом гранте будет. Это концерт артистов Республики Татарстан в Красноярском крае в большом концертном зале. Ну, на следующий год какие заявки готовите? И на чьи? Федеральные, татарстанские, свои? Мы тоже по всем же направлениям работаем. И по Республике Татарстан у нас идея проведения большого семинара с участием всех директоров ДК и домов культуры татарских сел, а их 32 пока сохранившихся, и с привлечением методистов Республики Татарстан. Такого прецедента в крае еще не было. Мы проводили такой семинар своими силами для учителей татарских сел. И это дало определенный толчок по изучению родного языка в небольших татарских селах края. Откуда вы узнали, что такие гранты разыгрываются? Мои члены совета постоянно сидят в интернете, ищут всякие варианты. А какие-нибудь организации вам помогали или рекламировали, продвигали, лоббировали? Краевые гранты для этого проходят у нас учебу в Красноярском крае по написанию грантов. Безусловно, доводится для каждой общественной организации о том, что такой-то грант объявлен, такое-то направление можно писать. Смело защищать. Это у нас в крае такая работа организована. Общетатарские организации, Конгресс татар, Федеральная автономия принимали участие, содействовали получению этих грантов? Я считаю, да, безусловно. Потому что у нас из исполкома Всемирного конгресса татар, с Федеральной автономии татар, члены, руководители входят в комиссии этих грантов по определению ценности грантов, которые поступают как на федеральный уровень, так и Министерство культуры Республики Татарстан. Значит, вы за 2 года 9 грантов получили? Да, и до этого получали. Ну, до этого слабовато. А эти 2 года у нас достаточно... Ну, веселее пошло дело. Да, учимся.